Будем с лесом мы дружить, охранять и дорожить. Как вести себя на природе? Правило первое. Не рвите цветы и не топчите грибы, даже несъедобные. Правило второе. Не разоряйте гнезда и норы, не трогайте животных. Правило третье. Не повреждайте деревья и кусты. Правило четвертое. Не разоряйте муравейники и не ловите бабочек. Правило пятое. Не шумите в лесу. Правило шестое. Не разводите костер и не бросайте стеклянные и жестяные предметы. Правило седьмое. Не оставляйте мусор после себя. Берегите природу, она наш дом.